Необычный эффект от этого продукта. Как-то приболела, был сильный сухой кашель, и вот как-то вечером прям не могла его остановить. И я вспомнила, что при кашле используют какао. И у меня было вот это детское какао, которое я намешала, чайную ложечку. Оно обалденно просто пахнет, очень вкусное. Намешала с теплым молоком, выпила, за 15 минут у меня кашель прекратился. Я была просто в шоке. Я купила потом повторную баночку. А уникальность этого детского какао в том, что здесь содержатся еще пробиотики.